Города предстанет перед вами как на ладони. До отправления теплохода осталось совсем немного времени. Также мы приглашаем вас на борт нашего теплохода для ночной прогулки по Неве на разведение мостов в сопровождении живой музыки. Да, ну ладно, От нее. До отправления теплохода осталось совсем немного времени. Также мы приглашаем вас на борт нашего теплохода для ночной прогулки по Неве на разведение мостов в сопровождении живой музыки. камень слева. Ну нет, на фото вот так камень. И я там справа. Нет, ты сравниваешь. Вот так. Ты вот так, иди.
Olha.